Здравствуйте. Мои результаты по применению продуктов клеточного питания от компании Success Today, дековитина и кедровитина. У меня улучшилось зрение. Я не одеваю очки для чтения, для вязания. На работе глаза стали меньше уставать. Сын и муж все очень сильно болели гриппом. У сына была очень высокая температура, и горло болело так, что не было даже голоса. Мы принимали кедровитин по 2 капсулы 3 раза в день. И дековитин по 1 капсуле 3 раза в день. Прошла температура и перестало болеть горло. Остался только кашель, с которым мы быстро справились. Я всем рекомендую продукты от компании Success Today.